Всем привет! И мы опять идем к бомжам поджигать им дом. Мы вооружились. Да, мы вооружились, мы делали себе такие кровенькие биты, нанесли на них фоточки. И кстати, мы взяли и будем поджигать. Мы тут уже ходили утром, подливали, тушили, а там мы брали костер. Давай костер сделаем здесь. Чего? С палочкой. Держи. Понятно, как ты держишь? Так. Так. Хорошая у нас получается. Так, вот мы уже сделали. И теперь, все, давай. Короче. Здесь наши фоточки были. Прощай. Нет, должен что-то поджигать. Ложи быстрее. Нет, я буду поджигать. Да. Так, давайте. Так. Так, берем попытки. У нас две попытки есть. Давай, поджигай хорошо. Давай. У нас две попытки. Ладно, готовимся. Раз, два, 3. 6. Ты не то поджег, дура. Нормально. Поджег? Поджег. Сейчас. Дымочек. Все, ложи. Все, отходи. Хорошенькая. Супер. Все, ждем, пока все это горит. Бля, а что мы с тобой опять хлеба едали с сосисками? О. Серьезно, а что мы сосиски не взяли? Я тебе предлагал просто сосиски взять. Сейчас подожгли бы. Опять начинается подгорание. Подгорение. Бомбит пукану в Лимонихе. Давай, я просто Кстати, мы выбьем окно. Нет, окно мы выбивать не будем. Если лайков наберется, я выйду спокойно в эту хату. Мы взломаем замок, который стоит. Который я сегодня уже взломал. Который взломал, блин, оказался деревянным. Так, все горит. Сейчас все хорошо. А потушим мы его, естественно. Просто в прошлый раз он не хватило. Блин, фанеру. Муха летает. Кидай. Подожди, тут, блин. Да ну и так все прилипло. Ты кидай быстрее, пока он горит. Что это? Все? Все, что ли? Гадина. О, все, пошло. Давай, отходи, все. Подожди, мне надо А разорать. пусть сама естественно, способом. Тихо. Мне нужно перенести огонь. Куда? Не знаю. Бумажка нужна? Да. А что, есть? Ты что, ничего не мог сказать? Вот какое-то говно. Давай. Поджигаю. Так. Сюда. Давай, я могу. Все. Вот, естественно, способ. Хороший. Чувствую. Да не надо, ты ж наоборот. Ой, стреляет. Она чтоб шифера тут не было. Она не будет, естественно. Короче. Так, мы чуть-чуть костер раз зажгли. Делать нормально. О. Так. Костер побольше стал. Бедная травка. Я не хочу. Ложи. А если она сразу выйдет сейчас? Бежим. Не, почему? Раз погоди. А, кстати, дай мою. Ладно. На всякий случай. Да. Ой, дымок подсел. Видно вам, не знаю. Так, все, давайте. Так. Подкидываем естественным способом. Да. У меня это будет припомнить. Кстати, там видно паука. Если видели паука, ставьте лайк. Вообще люди безбашенные и в ходу кидали это. Подожди. Ты кого снимаешь? Паука. Блин, чуть это не выпало. Палка чуть не выпала. Так. Подержи-ка. Сейчас все сделаю я. Сейчас будет супер монтаж. Монтаж, короче. Да. Офигеть. Все. Давай, пожалуйста, уже отойдем, пожалуйста. Ну, хочешь отходить. Не, давай уже тушить. Правда, сейчас еще другие пойдет. И нас это убьют. Все, ну давайте придем, когда потушим. Вот мы потушили. Да, моя битка. Так, подержи вот так биту, чтобы показать мою сначала, а потом твою. Так, фотки.
Так, вот фоточка моя. Дальше. Держи нормально. Сейчас смою все. Russia, Federation и такие расцветки. Давайте твою. Другой стороной. Так, подожди. Здесь сторожевые псы, да, псы. Россия и такие же этот у меня. И вот здесь звездочка была. Да. И мы, короче, прощаемся. Какой прощаемся? А мы в хату? В хату, до свидания. Так, я иду показываю, где у нас еще одна дырка. Мы туда кинули палку, пока ее не было. Вот дырка. То, что мы в прошлый раз кинули, вот то обгоревшая до сих пор валяется. Да, она тут валяется до сих пор. Свинюшка тут прикольная такая. Так, давай. Так, сейчас мы попробуем взломать этот замок. Так, давай. Все, я первый вхожу. Давай, подожди. Так. Здесь мы уже были, открывали кладовку. Здесь куртка. Здесь как бы такое 90-е лихие. Лихие 90-е. Каркат. Советская квартира. Да, советского лихие 90-е. Вы не понимаете, как загонять. 90-е. Света нема. Света нет. Так. Калькулятор. Я думаю, что это был здесь в детстве. Мы с пацанами лазили. Ну и все. Что, может наклеечку оторвем, а? Давай посмотрим на наклейки. Я поближе покажу. Я не пройду, Первая наклейка. Видать, брать ему отключили. Наклейки. Здесь такие прикольненькие. Такие старые. Трава. Может, вы ее курили, не знаю. Знаешь, что это? А это их старая фотография. Подожди, дай. Ладно, все. Все, сходим. Я тут, короче, говорил, мы играли, короче, и я просто нечего было. Я кинул в окно. Дырка. Ку-ку. Здрасте. Здрасте. Видно от различия. Все, давайте, мы пошли на вот. Короче, мы тут нашли их клад. Вот монетки. Где Вот. Вот руку, короче. Мы спички нашли, я уже одна осталась. Осталась одна, вторую. Но мы продолжаем наше похождение.